Всем привет, с вами я Какая. Сегодня мы будем играть в ретро-драфт. Кто смотрит руху, тот видел то, что он хочет, чтобы 17-й все добавили драфт там э, ну, с игроками из другой пф. Я нашел чуть-чуть замену поэтому скачиваем предложение Dave Food. Сейчас. Вот здесь. Можно выбрать FH14. Ну, все игроки. Из FIFA 14. Ну, есть иногда трансферы, где дают, а иногда нет. Так что вот в такой ретро-драфт мы сегодня сыграем. Да. И думаете, если брать легенду, и там будет, будет связка? Нет. Я уже попадался много раз. Так что берем Фрэнк Рибе... Франка Рибери. И ставим ему... Он... Ой, бля, у меня такая... Ну... Ладно. Мэсси или вон там сделал. Мэсси. Че, я паникую. Там я ж Мэсси. О, Хави, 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 Хави. Еще Хави играет, вот видите. Бастиан Швайнштагер. Сам будет... Эм, Кевин Принц Блотенко. Чтобы связать его с Рибери и Швайнштагером только у этого Доминик Гайль Клиши, Пабло Армеро и Пабло Армеро. Два Пабло Армеро. наверное ну, на всякий случай, я не знаю, почему он потому что у него там с карточка. Эм... Эм... Но... А... Давайте Мартин Скессера. Первый центральный защитник. Данте. Второй центральный защитник. Холл. Холдбачтубер. На воротах. Рейн Адлер. С рейтингом 84. Это пипец. Ребята, это пипец. Златан. Томаса мы берем. И меняем вот так вот. Оп, 78 стало. Ян Вертонгель, Артура Видаль из Ювентуса. Анхиги в реале еще. Давайте его как раз возьмем и поставим вот эту позицию. Ну, хоть какая-то сыгранность. Мать его в Динамо. Почему? Николас Бендер. Алексис Саджа в арсенале. Почему? тот Давайте последнего верха резерва. Неймар, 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 Неймар. Давайте Неймар возьмем. Не знаю зачем, но возьмем. Короче, он не загрузился. Так что потом возьмем его. 5, так что не удивляйтесь. Сантика Сорла. Вот так вот долг грузится давайте И... И кого мне брать? Ну, к фабрике сдавать. Если что, на позицию левого... Ой, правого защитника поставим. О, ман, ману, ману, мне ману, ну, давайте ману возьмем. 86! О, Рязанцев. О, жопы Рейра, то, что нужно. Нет, центрального защитника надо. У с Хонды. Последний игрок будет у меня центральный защитник или нет? Нет. Мне нужен испанец, германец или португалец. Испанец, германец или португалец нет, так что гулита -та. возьмем. Ждем, пока все загрузится, загрузится, загрузится. Вот, видите, эрор иногда выходит тренера мы сможем выбрать хотя бы Де Йонг. Тут можно самому выбирать лигу, я выберу российскую. Ну. Ну, короче, вы поняли, да. нет там гулит будет. Вот такой состав у меня получилось. Спасибо за просмотр. Вступайте в группу ВК, ссылочка в описании. Ставьте лайки, ставьте дизлайки, пишите комменты. Всем удачи, всем пока.